Всем привет! Вот сегодня утро приехал, встал вот на площадку. Стою, вот здесь лес. Сейчас бригада приедет, расцветет и начнем работать. Вот меня брал. Вот здесь вот складываю, сюда подтаскиваю. Вон с того волока. Все. Покажу, наверное, сегодня весь день, как работает. Вон. Оттуда будут подтаскивать. Здесь будем крышевать. Вот здесь костер будет. Вершины сжигать будем. Вот здесь вот. Вон там вагончик, будка. Обедаем. Здесь вот лес немного накопилось. Тащит. Опять немного. Вот все это все разжег. Худенько что-то. Горит. Вот Андрюшка опять едет. Вот он, выбиться. Вот что опять он мне притащил. Что? Вот по мерку. Остановился, сейчас выровняю. Буду пилить. Сейчас отцепим. Все отцепили. Все, сейчас выровняю. Буду пилить. Вот так вот, по этому. Ух ты. И все. Вон. Все, вот так сейчас распиливаем, опять на ту сторону складываем. Что хорошее, на кузов пока здесь нету ничего, на кузов. Так, вон там тоже машина грузится у соседей. Все, Андрюшка поехал за другой пачкой. Ладно, сейчас буду пилить.
Все. День сегодня закончился. Все, нагрузился. Тут вот еще завтра все беру. Вот, все, костер горит. Вот так вот мы работаем. Вот здесь осталось только немного. В кузове вот так. Все, ладно. Всем пока.